Добрый вечер, на ТНВ Новости, в студии Альбина Слугараева. И сегодня в выпуске. Историческое перезахоронение. Махмуд хан, конечно, он вообще очень важен. Где и как упокоили останки казанских ханов, увидел Дмитрий Аринин. В небо с особыми правилами. Крайне необходимо нам ежесекундно знать, кто где летает. Как разрешат полеты на время проведения Кубка Конфедерации у Альбины Минибаевой. Сетевые войны. Уже 3 сети нашли, которые перекрывают всю реку Мерша. На что идут браконьеры из-за рыбы на икромете, выяснял Рамиль Шайдулин. Татарстан анонсирует новый проект создания Центра исламской экономики. 40 подписанных договоров, запуск партнерского финансирования и соколиная охота. В Казани второй день работает один из самых влиятельных экономических площадок в исламском мире – Казань Саммит, что привлекает мусульманских бизнесменов. Ляйсан Сабирова. Искренне рада вас очередной раз приветствовать на Казань Саммит. Утро, наполненное пряными ароматами Востока. На завтрак бизнесменам подают обсуждение перспектив партнерского финансирования в России. Ведь, в принципе, у нас этого опыта не было. Вот благодаря нашей настойчивости и поддержке Сбербанка этот процесс пошел. При существующей правовой базе России можно внедрить исламские финансовые инструменты, сообщает советник председателя Банка России. К концу лета ждать первых решений. Партнерское финансирование – это первые успехи отдельных банков. Перспективный инструмент. К 2021 году исламские банковские активы должны превысить 3 триллиона долларов. Первым его внедрят в Татарстане. В рамках действующего законодательства имеем возможности делать. Это торговое финансирование, привлечение внешних инвестиций, лизинговые сделки. Исламские инвесторы идут туда, где есть стабильность и готовая законодательная база. Татарстан представляет целый ряд инвестиционных площадок. Сегодня должно быть подписано соглашение с Кортмас Группом. Это ведущий производитель текстильной промышленности в Турции. Мы планируем подписать трехстороннее соглашение Кортмас Групп, исполнительный комитет и компания Росла о сотрудничестве в производстве алюминиевых технологий. Сейчас с Бахрейном общались, но никогда мы не были в Бахрейне как машиностроение, потому что нас интересует развитие кооперации. Этот саммит претендует на один из самых солидных по составу. 2000 гостей из 50 стран. Есть среди них известные в исламском мире бизнесмены, министры и послы. В ближайшие десятилетия мусульманское население будет расти в 2 раза быстрее. Есть потребность в расширении халяльной продукции и услуг. Мы хотим работать с Россией и, в частности, с Татарстаном. Перспективными направлениями считаем исламский банкинг, халяльную продукцию и туризм. Для активизации взаимодействия следует создать институт, где россияне могли бы осваивать принципы ведения бизнеса по шариату. Товарооборот между Россией и странами ОИС в последние годы вырос до 40 миллиардов долларов, сообщают на пленарной части саммита. Россия открыта к сотрудничеству, отметил Владимир Путин в Телеграме. Хотел бы подчеркнуть, что исламский мир может в полной мере рассчитывать на поддержку и содействие со стороны России. Готовы наращивать сотрудничество с нашими партнерами в противостоянии силам террора, а также в поиске путей мирного урегулирования региональных кризисов. В Казани же будет создан Центр развития исламской экономики. Активно занимается Внешэкономбанк, Сбербанк. Видите, насколько это важно, потому что без крупных банковских институтов это сделать Татарстан это не сделает. Это надо делать на всю страну. Экономическая отдача саммита – это около 40 подписанных договоров. На новую высоту выведут и традиции. В Татарстане планируют возродить соколиную охоту. Ляйсан Сабирова, Марат Саидгараев, ТНВ Казань. И сегодня же в первой половине дня президент республики в рамках саммита встретился с делегацией из Туркменистана. По словам Рустама Минниханова, сейчас есть все возможности для развития связей в таких направлениях, как нефтедобыча, машиностроение, энергетика, фармацевтика и медицина. Татарстан и Туркменистан связывает тесное партнерство. Об этом говорилось уже на встрече делегации с Фаридом Мухаммедшиным. Между Госсоветом республики и Меджлисом Туркменистана подписано межпарламентское соглашение. Председатель Госсовета предложил обновить его. Историческое событие. Сегодня в Казанском Кремле перезахоронили 2 казанских ханов, живших в 15 и 16 веках. Их останки обнаружили в конце прошлого века. Почему так долго откладывалось погребение и какой ритуал для этого потребовался, узнал Дмитрий Аринин.
К этому перезахоронению духовенство и ученые республики шли ровно 40 лет. Отправной точкой стали раскопки возле башни Сюмбике, когда и обнаружили останки. Начались их исследования, и специалисты пришли к выводу, что это останки хана Махмуда и хана Мухаммед Амина, а также двух их родственников. Махмуд хан, конечно, он вообще очень важен, потому что он был или первый хан этой династии, да, этого государства вообще, Казанское ханство, или второй. Для перезахоронения духовенству пришлось решить дилемму. Нужно ли второй раз читать заупокойную молитву? У каждой вещи есть сердце, у Корана тоже есть сердце. Это сура Ясин. Если эту суру прочитать покойным, то Всевышний Аллах облегчит их состояние. В этой церемонии сегодня участвовали муфтии со всей страны, а также верховный муфтий России Талгат Таджудин. Затем они на руках перенесли останки к новому мавзолею. Он расположился рядом с прежним захоронением. Мы на марше возрождения и обретения нами духовности. А это необходимо всем народам, всем Российской Федерации. Посмотреть на усыпальницу ханов смогут все желающие. Для этого в мавзолее сделали стеклянную крышу. Дмитрий Иринин, Марат Зайдуллин, ТНВ, Казань. А в Болгарии начнут раскопки караван-сарая дворца XIV века, который был потерян во время пожара. В это воскресенье вслед за Изге Болгаржиина на исторической земле начнутся исследовательские работы. О планах на археологический сезон Елена Веселова. В день принятия ислама в Болгар открывается новый археологический сезон. Неизученного еще много. Сегодня раскрыта только 10-я часть истории. Археологи обещают сенсационные открытия, в том числе и возвращение крупнейшего торгового объекта. Впервые в истории археологии Золотой Орды был обнаружен и целенаправленно исследуется караван-сарай эпохи Золотой Орды. Это огромный торговый комплекс размерами 40 на 40 метров с примыкающими ремесленными мастерскими, с торговыми рядами внутри, с предметами, которыми там торговали. Лопата археологов раскопает историю и в окрестностях городища. В планах узнать, откуда и что везли в Болгар большие караваны. Очень большой акцент делаем и в последние годы, и в этом году на реконструкцию создание модели того, как город развивался в это время, какая была растительность, как обрабатывали землю. К нам подключаются специалисты из Канады, Соединенных Штатов. Каждый найденный экспонат отправят под микроскоп. Сегодня болгарская земля под тщательным вниманием иностранных ученых. Изучение даст возможность раскрыть детали торговых связей тысячелетней давности многих стран. Елена Веселова, Александр Сабирова, Данил Филатов, ТНВ, Болгар. Воздушное пространство не занимать, все полеты согласовывать. Владельцы малых летательных аппаратов почувствуют на себе размах предстоящего Кубка Конфедерации. С 1 июня в воздух могут подняться только дроны силовых структур и спасателей. Что делать остальным? Альбина Минибаева. Когда я начал летать, у дронов не было никаких ограничений, то есть можно было залезть и, на 1,5 километра. Дрон для современного оператора как дополнительные глаза в воздухе, эффектные планы с высоты сопровождают любое мероприятие. При этом оператора не оставляют и сомнения. 200-300 метров летают вертолеты над городом, там же, где летаем и мы. Это как бы мы занимаем их эшелон, и это очень опасно. Поэтому крайне необходимо нам ежесекундно знать, кто где летает. Эффект полета – вот то, что любит большинство операторов. Но чем выше дрон, тем больше ответственности. На небе, хоть и нет разметок, но тоже действуют свои правила движения. Мы готовы с вами встречаться, мы готовы вас учить. Где летают дроны обеспокоены и в аэронавигации. Тем более на время проведения Кубка Конфедерации запрет на полеты вступает с 1 июня. Вне зоны доступа радиус в 30 километрах от стадиона Казань-Арена. Туда захватывается аэродром экспериментальной авиации Казань-Борисоглебская, Казань-Юдина, практически доходит до аэродрома Куркачи, соответственно, захватывает до международного аэродрома Казань. Будет вестись постоянно мониторинг воздушного пространства круглосуточно.
Для всех любителей воздушных съемок нужно будет проходить обязательное согласование, как минимум с правоохранительными органами. Но во время футбольного праздника некоторые пилоты решили побыть на земле. События такого масштаба, это все уходит на задний план. Все-таки надо гордиться своей державой, гордиться своим родным Татарстаном, то, что нам это доверено. Как одно из предложений создать мобильное приложение, чтобы операторы смогли оставлять заявки и оценивать, насколько свободно небо. Альбина Минибаева, Амир Залишев, ТНВ, Казань. Дроны сейчас незаменимые помощники и охотнадзора. 30 браконьерских сетей сегодня выловили татарстанские специалисты. И все на реке Меша. В самый разгар нереста самые крупные штрафы. 300 тысяч рублей грозит даже за одну обнаруженную сеть. Может ли быть пусто рыбное место, узнавал Рамиль Шайдуллин. Когда браконьеры работают в команде, найти все звенья преступной цепи становится сложнее. Рыбак с удочкой может охранять сеть, а отдыхающие на берегу вывозить рыбу. При людях в форме они под прикрытием, а на рассвете вывозят незаконно выловленное. Тогда на помощь приходит квадрокоптер, полчаса полета и сети в объективе. За это время реально найти браконьера, если мы знаем их местоположение. Только обычно выезжать приходится лично. С середины весны до середины лета регулярные рейды. Пока идет нерест, охотнадзор на страже водного мира каждый день вызволяет центнеры рыбы на икромете. Главное оружие браконьеров — такие безразмерные сети. Каждая в среднем по 90 метров крепятся друг к другу. Получаются сотни и сотни метров китайки, как ее презрительно называют приличные рыболовы. Они бесхозно плавают, и много рыб гибнет из-за этого. Сети подводные и донные. Браконьеры не скупятся на средства, но в ногу со временем идет и охотнадзор. На катерах чувствительные эхолоты. Мы видим, где глубина, где они могут поставить незаконное орудие лова. А вот и очередные сети прямо поперек русла. Через них на нерест добраться просто без шансов. За такие преступления 300 тысяч рублей штрафа. С начала операции «Нерест», это буквально месяц прошел, собрали более 1000 таких сетей, подняли. По словам специалистов, сети в среднем живут сутки, потом их снимают. Но вскоре появляются новые. У камышей и в русле никогда не пусто. Рамиль Шайдуллин, Данил Филатов, ТНВ, Лаишевский район. 1 миллиард рублей для пострадавших от крушения татарстанских банков. Именно столько уже вложило правительство республики на урегулирование банковского кризиса. На микрозаймы было выделено 600 миллионов рублей, на лизинговую программу 260 миллионов и на партнерские банки порядка 200 миллионов рублей. Это новости на ТНВ и далее в программе. Будь готов, всегда готов. Для меня пионерия – это смысл всей моей жизни. О праздновании Дня пионерии. Салават Мухаммадуля. Любовь и внимание к каждому. Если одного нет, так уже что-то не хватает. О большом семейном счастье большой семьи из Чистополя в нашем репортаже. Сегодня день татарстанской печати. Журналистов с их профессиональным праздником поздравил председатель Госсовета Республики. Говоря о татарстанских масс-медиа, он особо отметил, что республиканские СМИ стали важнейшим институтом гражданского общества, источником беспристрастной информации, советчиком и своеобразным камертоном происходящего в Татарстане. И сегодня же Фарид Мухаммедшин встретился с журналистами. Целый час руководитель парламента отвел для выступления. Одна из озвученных инициатив – подготовку журналистов взять под госконтроль. За что поругали и за что похвалили. Александра Севастьянова. Хочу от себя лично, от имени Президиума Государственного Совета сердечно вас поздравить с этим днем. День татарстанской печати сегодня отмечают в 19-й раз. Традиционно руководители большинства СМИ республики собрали в Малом зале Государственного Совета. И, как отметил Фарид Мухаммедшин, каждый раз почти те же лица. А это одновременно и хорошо, и не очень. Районные городские газеты мельчают. Я спрашиваю, в чем дело? Говорят, с кадрами слабовато. Сами редакторы районных изданий проблему подтверждают. В Бавлинской газете, к примеру, «Слава труду», самым молодым сотрудникам 35 и более, говорит Фарида Зиярова. Кадровый вопрос, он, конечно, остро стоит, потому что профессиональных журналистов, к сожалению, в районных редакциях практически нет. К сожалению, на факультете журналистики, как в том нынешнем виде, очень мало бюджетных мест, и поэтому руководство учебного заведения ставит перед нами задачу формирования госзаказа, чтобы мы платили за тех людей, которые будут готовиться на этом факультете. Я знаю, коммерциализируют и образование, коммерциализируют. И в Федеральном университете тоже. Вопрос есть, будем думать.
Я к тому, что кадры журналистики, подготовку их надо взять под государственный контроль. Досталось в адрес журналистов и критика за дефицит острых тем. В пример здравоохранения. В этом году вывели почти на 500 миллионов рублей нового, но неиспользуемого оборудования. Где журналисты? Куда смотрите? Где наши помощники власти и народа? Стимулом к работе стали благодарственные письма. Сегодня их получили несколько редакторов районных СМИ. Подарок и в ответ. Книга «Путеводитель до Берлина» с подробным описанием подвига отца Фарида Мухаммедшина. Александра Севастьянова, Андерсон Тальцев, ТНВ, Казань. В День печати в Казани традиционно озвучили имена победителей журналистского конкурса «Хрустальное перо». Буквально несколько минут назад он завершился в Пирамиде. Это юбилейный год, конкурс отмечает 20-летие. В зале журналисты разных возрастов. Самым первым наградили победителей в номинации «За верность профессии». Свое перо получили Николай Сорокин и Люция Фаршатова. Главный приз – машину получил главный редактор газеты «Татарстан» Яшляре Исмагил Шарафиев. Среди радиожурналистов победителями стала программа «Чак-Чак-шоу» «Радио Болгар». И еще одно перо в копилку телерадиокомпании «Новый век» принесла победа нашей коллеги, ведущей программы новостей ТНВ «Планета» Люции Нотфулиной. Жюри признала ее лучшей в номинации «Имя в журналистике». За 17 лет работы на телевидении это моя большая первая профессиональная награда. Я очень рада этому. Я хочу сказать всем большое спасибо всем тем, кто мне доверил, в меня когда-то поверил, меня оценил. И в первую очередь своему коллективу, всем тем, кто меня окружает. Ностальгия по прошлому или пионерии 95. Белые фартуки, синие костюмы и красные галстуки. Все, кто родился в СССР, сегодня вспоминают пионерские будни. Когда-то это был красный день календаря. Сейчас атрибуты этого прошлого можно встретить разве что в семейных архивах или музеях. Но все же и в 21 веке пионерам есть место. В этом убедился Салават Мухаммадуллин. Для меня пионерия – это смысл всей моей жизни. Это то, ради чего я жила, творила. Это мое детство, это моя юность. Это продолжение традиции, которую мы воспитываем сейчас в нашем поколении. Наша гордость, память. 4 поколения пионеров, одна вожатая другой. Для каждой слово «пионер» имеет свое значение. При этом для всех это память. Вынос знамени под барабанную дробь, построение отрядов и неизменный девиз. Так отмечают День пионерии в 2017-м. В СССР это был выходной. В школах преподавали ленинские уроки, комсомольцы проводили парады, а вечером все шли зажигать костры. Сегодня День пионерии отмечают лишь в отдельных учебных заведениях. В Казани это 68-я, можно сказать, пионерская школа. Приветственный взгляд Владимира Ильича, пионерская атрибутика, стенд с героями движения. Это музей истории пионерской организации в стенах школы. Здесь собраны 153 экспоната современных времен Советского Союза. Проведя в этой комнате всего несколько минут, можно стать пионером, даже родившись уже после распада СССР. Веяние времени здесь не мешают воспитывать около 600 учеников в духе пионерии. Красные галстуки, белые рубашки, пилотки – все как 30 лет назад. Традиция пионерской организации – это воспитание активной жизненной позиции, духовности, моральных качеств. Салават Мухаммадуллин, Рамзиль Гарипов, ТНВ, Казань. В чем заключается семейное счастье? Наш телеканал в рамках проекта в объективе ТНВ «Большая семья» продолжает рассказывать о многодетных семьях республики. Герои наших сюжетов уверены, семейное счастье в количестве детей. А как считают казанцы и что для них значит многодетная семья? Какая семья сейчас можно называться многодетной? От 5 детей, наверное. Многодетный, ну, более 3 детей, я считаю. Вы знаете, мне кажется, уже 2 даже много. У кого 3 и более ребенка. 3 и более детей. У вас сколько детей сам? 2. А хотели бы больше? Теоретически хотела бы. Ну, потому что дети – это прекрасно. Дети – это цветы жизни, это действительно так, это стимул. Еще больше, чем 3? Нет, наверное, потому что у меня нет помощников. Я одна в этом городе с 3 детьми, с мужем. Пока что 1. Да, хотела бы, потому что считаю, что это как бы укрепляет семью.
А герои нашего следующего сюжета считают, чем больше, тем лучше. В семье Ермолаевых 10 детей. Все они разные, но все они любимые. В этот раз в объективе ТНВ многодетная семья из Чистополя, в доме которой полон счастья побывала Аделя Коломиец. И я думала, 3 детей. Больше 3 я не планировала. Жена, может, и не планировала, а вот муж с каждым ребенком становился все счастливее. Один красивее, другой еще красивее, 3-й еще красивее. Так в семье Ермолаевых родилось 10 детей. После 6 девочек на свет появился долгожданный сын. Потом Бог подарил двойняшек и еще одного мальчика. Я думаю, без любви ничего не будет. Самое главное в семье – это любовь, доброта, взаимопонимание, чтобы и поддержка, я думаю. Все эти качества родители прививают детям. Любви и внимания здесь хватает каждому. Тому приходишь, уже дети ждут, жена ждет. Если одного нет, так уже что-то не хватает. Отец воспитывает в сыновьях ответственность и мужские качества. Говорит, нужно, чтобы и гвоздь мог забить, и сестру обнять. На матери быт, в случае чего на подмоге старшие дочери. Но чаще девочки проводят время с самыми младшими. С ними они рисуют, читают, играют. Чувствуешь ответственность за каждого. За всеми надо следить и и поддерживать. Я люблю готовить, сажать. У нас все в семье разные. Разные, но очень сплоченные и оттого самые счастливые. Мне Бог дал 10 детей, я очень рада. Аделя Коломиец, Гульнара Тимуршина, Шавкат Гиматуддинов, ТНВ, Чистополь. Ну а этому малышу еще даже имени не дали. Как раз этим сегодня и занимались в Казанском зоопарке. Ребята из 18-й школы придумывали имя олененку. Как его назвали, узнаем прямо сейчас. Гарри. Почему Гарри? Хочу. Хочешь, да? Красивое имя. 5-летний Кирилл, как и малышу придумал свое имя для олененка. Пятнистый маленький зверь родился в Казанском зообатсаде. Кстати, традиция, чтобы сами казанцы давали клички животным, здесь существовала давно. Просто возродили эту традицию. И это очень радостно, потому что это вселяет надежду. Батыр, супергерой, Лея – вот такие имена казанские школьники придумали олененку. Но в итоге малышу, родившемуся в Казанском зоопарке, досталось имя супергероя. Я думала, что это девочка, и у меня были другие идеи, как назвать. Но когда мне сказали, что это мальчик, я решила назвать Бэтмен, потому что это мой любимый супергерой. Как отмечают в зоопарке, малыш-олененок быстро растет и отличается хорошим аппетитом. Сегодня в этом убедились и школьники, которые пришли сюда уже даже со специальной табличкой. Они с удовольствием слушали про них информацию, сами готовили для них шашлычки овощные и кормили. Естественно, фотографировались на фоне их и очень довольны. А в Казанском зообатсаде уже снова пополнение. На этот раз выбрать имя нужно будет и еще одной малышке. Альбина Минибаева, Лейсан Мустафина, Амир Залюшев, ТНВ, Казань. А далее в выпуске новости спорта и прогноз погоды. Я же не прощаюсь. Увидимся в 21:30. Автомобиль на привлекательных условиях – это «Рено». Автомобили «Рено» по себестоимости в рассрочку без переплат. Позвоните сейчас и успейте приобрести свой «Рено» на выгодных условиях в «Рено ТТС». Нефть играет важнейшую роль в развитии нашей страны. Без горючего не поедут машины, комбайны не соберут урожай, корабли не выйдут в море, а самолеты не поднимутся в воздух. Для этого необходимы тысячи километров магистральных трубопроводов. Транспортировка нефти – важнейшая и очень ответственная задача. Она движется по трубам под огромным давлением. Утечка нефти может привести к настоящей трагедии, экологической катастрофе или жертвам среди людей. Чтобы этого не допустить, магистральные нефтепроводы постоянно проходят техническое обслуживание. Сотни специалистов круглосуточно обеспечивают безаварийность работы. Важно помнить, что вблизи трубы запрещены любые работы строительной техники. Нельзя жечь костры, рыть карьеры и строить дома. Только до конца мая. Лада Веста с выгодой до 30 тысяч. Лада Гранта до 60 тысяч. И X-Ray до 80 тысяч. Подробности на сайте parus.lada.ru. Автоцентр «Парус». Эх, если ты пошел сегодня на рыбалку или в лес, или если на охоте ты в болото вдруг залез, или если в огороде до вечерней до поры, ты возьми с собой лютоню.
не укусят комары. Внимание! Срочная ликвидация склада новых Nissan. Скидка 180 тысяч не предел. Подробности в автоцентре Марка. Звони 4 пятерки 3 единицы. Весь май в Мебельграде распродажа. Скидки на 100% мебели. 20 мая. Город Болгар. Приглашаем татарстанцев и гостей республики на торжественное мероприятие в честь годовщины официального принятия ислама Волжской Булгарией. Внимание! 3 причины купить Volkswagen в мае. Первая причина – Volkswagen Polo на автомате и с кондиционером за 585 900 рублей. Вторая причина – новый Volkswagen Tiguan на автомате за 1 299 000 рублей. Третья причина – роскошный седан Volkswagen Passat за 1 399 000 рублей. Позвони сейчас. Volkswagen. Добрый вечер. Время новостей «Спорт» на ТНВ, в студии Алмаз Гафиятов. Сборная России по хоккею вышла в полуфинал чемпионата мира. Команда Олега Знарка уверенно переиграла чехов со счетом 3-0. Заброшенными шайбами в нашей команде отличились Дмитрий Орлов, Никита Кучеров и Артемий Панарин. Хоккеист Акбарса Владимир Ткачев начинал игру с 13-м нападающим. Но после травмы Владислава Наместникова получил достаточно много игрового времени и проявил себя с лучшей стороны. Владимир нанес один бросок, был очень полезен в обороне и провел в общей сложности более 11 минут. Во втором периоде больше него сыграли только Панарин и Кузнецов. Полуфинал чемпионата мира состоится завтра, 20 мая. Наш соперник – грозная сборная Канады. Игра начнется в 16:15 по московскому времени. Хорошо, что у нас есть такой вратарь, который начало игры нас подтаскивает, дает нам силы и вдохновение играть, наверное, на полную. Ну, следующая игра – это серьезный, наверное, полуфинал, серьезные игры. И думаю, что немножко по-другому будем настраиваться, и все будут понимать, за что мы боремся. Сегодня в Казань приехал легендарный борец современности Александр Карелин. В рамках Дня самбо он провел мастер-класс для воспитанников спорткомплекса «Батыр». Сегодня сложно найти более титулованного мастера борьбы. Надев на голову тюбетейку, Карелин наблюдал за борцовскими приемами. Таким образом, его посвятили в ряды Федерации самбо Татарстана. Особенно гостю понравился наш национальный вид борьбы крэш. Приезд таких личностей, безусловно, стимулирует местных ребят на большие новые победы на ковре. Трехкратный олимпийский чемпион, 9-кратный чемпион мира также высоко оценил вклад братьев Мадьяровых в развитие борьбы в стране. Всегда здесь были борцы-классики. Вот, включая некоторых особенно активных и удивительно признанных наших мастеров. Поэтому, если детские тренеры придут в зал, то нас остановить и во времени, и в пространстве невозможно. И в завершении новости стендовой стрельбы татарстанец Геннадий Мамкин выиграл серебряную медаль в юниорском турнире в Трапе. Розыгрыш Emirates Green Cup завершился накануне на стрельбище в Италии. По итогам квалификации наш стрелок показал свой лучший результат сезона, поразив 119 мишеней из 125 возможных. После чего также уверенно провел финальный раунд, разбив еще 44 тарелочки. И стал вторым. Всего 2 точных выстрела Мамкин уступил победителю соревнований, итальянцу Маттео Моранджио. И это все новости спорта к данной минуте. Будьте здоровы и занимайтесь спортом. До свидания. Здравствуйте! Вы смотрите прогноз погоды, и в начале выпуска интересная информация. Кухни, шкафы-купе, спальни и гардеробная. Любая корпусная мебель по вашим размерам. Только до конца мая при заказе кухни сушилка и мойка в подарок. При заказе шкафа-купе комод в подарок. Доставка и установка бесплатные. Данил Мастер, город Казань, улица Восстания, 23, телефон 2 167 166. А теперь о погоде. Теплый антициклон управляет погодными процессами в республике, и по данным сервиса Яндекс.Погода, завтра в Татарстане будет также тепло и солнечно. На юго-востоке в Бугульме, Бавлы, Азнакаево переменная облачность. Ночные температуры около 9 градусов выше нуля. Днем воздух прогреется до плюс 26. Солнечная и сухая погода на северо-востоке Татарстана. Ночью плюс 9, днем 25 градусов.
На севере Татарстана, Менделеевске, Актаныши, Агрызе очень тепло и сухо. Ночные температуры около 9 градусов выше нуля. Днем столбики термометров покажут плюс 24. Прояснится и небо северо-запада республики. Ночные температуры плюс 8, днем около 24 градусов со знаком плюс. На юго-западе, в Болгаре, Буинске, Дрожжаном ночные температуры около 8 градусов выше нуля. Днем воздух прогреется до плюс 26. В центральных районах Татарстана, в Чистополе, Альметьевске, Мамадыше будет солнечно и без осадков. Ночью плюс 8, днем плюс 26. Весна в этом году нестабильна, и в последующие дни ожидается понижение температур и осадки. Завтра в Казани переменная облачность. Ночные температуры плюс 10-12, днем около 25 градусов тепла. Ветер юго-западный порывистый, до 7 метров в секунду. Атмосферное давление 756 миллиметров ртутного столба, что чуть ниже нормы. Влажность воздуха 71%. Ожидается сильная магнитная буря. Берегите себя. Это вся информация о погоде. В студии была Лейла Латыпова. Всего доброго и до свидания.